Всем привет, дорогие друзья! Сегодня будем готовить замечательный, очень вкусный пирог, буквально тающий во рту. Здесь внутри этого пирога великолепный, очень вкусный заварной крем. И сам пирог, я считаю, как палочка-выручалочка. Вы только посмотрите, какой пирог получается пышный, нежный и очень красивый. Его можно очень быстро и легко приготовить из самых простых продуктов, которые есть у всех дома. Какое пышнейшее тесто, много крема. Попробуйте этот пирог один раз и будете печь его постоянно. Я вас уверяю, это очень вкусно. Приготовим заварной крем. И для этого мне понадобится 250 мл молока, одно яйцо, я использую яйцо крупного размера, 60 граммов сахара, если хотите, можете уменьшить количество сахара, 25 граммов сливочного масла, 20 граммов кукурузного крахмала. Можно использовать и картофельный крахмал, но с кукурузным крем будет вкуснее. Щепотка соли. Также мне понадобится цедра одного лимона и немного лимонного сока. Вливаю в сотейник молоко. Его надо довести почти до кипения. Натру на терке лимонную цедру. Снимаю только верхнюю желтую часть. В отдельной миске смешаю сахар, кукурузный крахмал и соль. Добавляю яйцо и хорошо все перемешиваю до образования однородной массы, чтобы не было комочков. Молоко почти закипело, очень хорошо прогрелось. И теперь я часть молока вливаю в яичную смесь и хорошо перемешиваю интенсивно. Оставшуюся часть молока возвращаю обратно на плиту. Полученную смесь вливаем обратно в сотейник. Теперь все время помешивая, варим заварной крем до того момента, когда он загустеет и закипит. Крем фактически моментально загустел. Пошли пузыри. Плиту выключаю. Посмотрите сейчас, какой у меня получился заварной крем. Теперь сюда я добавляю сливочное масло. Перемешиваю. И добавлю немного лимонного сока. Буквально 1 столовую ложку. Перемешиваю. Посмотрите в итоге, какой красивый, очень вкусный лимонный заварной крем получился. Теперь надо его охладить. Закрываю крем пищевой пленкой, причем пленку опускаю прямо в контакт с кремом, чтобы не образовывалась корочка. Приготовим тесто для пирога. И для этого мне понадобится 280 граммов муки, 3 яйца, я использую яйца крупного размера, 150 граммов растительного масла без ярко выраженного запаха, 50 граммов жирной сметаны, 150 граммов сахара, щепотка соли, 15 граммов разрыхлителя для теста. И также буду добавлять экстракт ванили, 1 чайную ложку, можно заменить ванильным сахаром. Подготовлю форму, в которой буду запекать пирог. Диаметр формы у меня 28 сантиметров. Я ее выстелила пергаментной бумагой. Причем вот так нарастила немного бока, чтобы потом пирог было легче достать. Можно, конечно, готовить и в разъемной форме. Беру растительное масло, которое я буду использовать для теста, и слегка смазываю пергаментную бумагу. В миску разбиваю яйца. Всыпаю сахар, добавляю соль, добавляю экстракт ванили и хорошо все взбиваю в пышную светлую массу в течение 3-4 минут. Добавляю сметану и вливаю растительное масло. Перемешиваю. Просеиваю муку и разрыхлитель для теста. Хорошо перемешиваю. Обязательно все подбираю со стенок миски, чтобы не было ни промеса.
Посмотрите в итоге, какое по густоте должно получиться тесто. Как густая сметана. Переливаю в форму. Разравниваю. Заварной крем остыл, слегка его перемешаю и перекладываю в кулинарный мешок. У кулинарного мешка срезаю носик. И теперь сверху на поверхность пирога наносим крем. Причем крем я буду даже слегка как бы вдавливать. То есть провожу такую бороздку и крем как бы немного притапливаю. И теперь поперек. Крем, получается, попадает и внутрь теста, и остается сверху. Пирог от этого будет очень вкусный, нежный. У меня осталось еще немного крема, и я поэтому буду добавлять прямо вот на эти бороздки. Сверху, по желанию, пирог можно украсить миндальными лепестками. Орехи у меня не обжаренные, они обжарятся в духовке. Отправляю пирог выпекаться в хорошо разогретую до 180 градусов духовку примерно на 30-35 минут. Но вы, конечно, смотрите по своей духовке. Я ставлю форму на средний уровень, включен верх и низ духовки. Пирог я достала из духовки. Вы только посмотрите, какой красавчик получился, какой пышный. Обязательно проверяем готовность пирога деревянной шпажкой или зубочисткой. Она должна быть абсолютно сухая. Вот за эти длинные края бумаги я приподнимаю пирог и достаю его из формы. И теперь оставляю его остывать. По желанию сверху присыпаем сахарной пудрой. Друзья, этот пирог получается невероятный. Здесь такое пышное, классное тесто. Вообще его можно отламывать, не надо даже отрезать ножом. Он очень легко отламывается вот по этим линиям с кремом. Я сейчас попробую. Это так вкусно, просто потрясающе. Такое пышное, воздушное тесто, великолепное. И много заварного крема с лимонным вкусом. Друзья, это потрясающе. Я уверена, будете готовить такой пирог очень много раз, потому что он невероятный. Я желаю всем приятного аппетита. Ставьте лайки, пишите ваши комментарии. Делитесь этим новым видео с вашими друзьями в социальных сетях. Мне будет очень приятно. И, конечно, подписывайтесь, кто еще не подписан, на мой канал Люда Изикук «Позитивная кухня». Всем пока!